последствия ожирения и метаболического синдрома – это физические последствия. Развитие синдрома обструктивных апноэ во время сна, которые могут приводить даже к летальному исходу. Это уже действительно серьезный признак именно обратиться к врачу. Тем более, что если этот храп, он постоянный, он систематический, он тяжелый, и он действительно в разном положении тела, потому что этот храп, он может приводить к нарушению и обструктивных болезней уже и легких, также может приводить и к болезням сердца, да, то есть это может быть как один из признаков уже хронической сердечной недостаточности, хотя пациенты могут думать, что это абсолютно не влияет ни на другие органы, кроме как дыхания, и просто может быть каким-то таким легким, врожденным, появляющимся уже спустя возраст. Это не возрастные особенности, это именно признаки заболеваний, и с этим нужно уже обращаться, потому что это может иметь действительно очень серьезные последствия. То есть если не обследовать все эти заболевания, которые вызывают вот такой систематически тяжелый храп, то это может быть уже в дальнейшем серьезное осложнение. Как я уже сказала, что это может приводить даже к летальному исходу, но не сам храп, а просто он как предвестник тяжелых заболеваний. И тяжелые заболевания именно даже сердечно-сосудистой системы, как один из показателей того, что возникает вот это апноэ, и первый признак, что есть заболевание сердца, могут приводить к инфарктам, инсультам.